Этот святой, казалось бы, на первый взгляд, имеет житие не очень обширное. Буквально открывает житие святых, там половина странички описана. Но есть очень важный момент в его житии, который, быть может, мало кто замечает, но вообще он очень важен для каждого из нас, для каждого христианина. Святой преподобный Амфилокий еще в молодости принял монашество в одном из монастырей города Углича. И вот более 20 лет, пребывая в монашеском послушании, он принял священнический сан там же, прослышал, что в Глушицком лесу располагается один труднодоступный скид, в котором живет один подвижник по имени Дионисий. И вот Амфилогий очень захотел увидеть этого подвижника, побеседовать с ним. И если будет возможным, остаться там и жить в этом скиду, чтобы получиться святой праведной жизни у этого праведника. И вот он взял благословение у игумена своего монастыря и отправился к Дионисию, к Лушицкому. Когда он нашел этот скид, а скид действительно был в труднодоступном районе, в лесу расположен, он очень просил, чтобы Дионисий принял его в число своей малочисленной братьей, Дионисий вначале не хотел принимать амфилогию, говоря, что в этом монастыре трудно жить, быт не устроен, сопряжена жизнь монашеская не только еще с телесными трудностями, но еще и с тяжестью монашеского устава, который особенно тяжел в этом э, монашеском скиту. Но святой преподобный амфилохий оставался непреклонен. И вот тогда преподобный Дионисий ему говорит, хорошо, если хочешь остаться с нами и познать высоту праведной жизни, то давай сотворим с тобой завет. Сколько мы здесь будем жить на земле вместе, никогда не разлучаться друг от друга. И вот этот завет, когда принял преподобный Амфилохий, был зачислен в число братьев, и еще через 20 лет, когда почил э, святой преподобный Дионисий, он был избран сам игуменом этого монастыря. И еще на протяжении 20 лет мудро руководил и окормлял монашескую братью, ведя ее к спасению. Вот такое вот житие. Казалось бы, мало чего о нем известно. Но обратите внимание, когда святой преподобный Амфилохий пришел к преподобному Дионисию, то Дионисий сказал, вот давай вот этот вот завет сотворим, пока мы здесь будем жить вместе на земле, пока нас, то есть Господь не призвал к себе, Будем пребывать всегда вместе. Это очень важно для каждого из нас. Потому что если говорить прямо и без всяких лишних слов, то настоящая христианская добродетель начинается не где-то там в глубинах пустынь, в затворах монашеских или еще где-то. А именно тогда, когда добродетельная жизнь возрождается вот здесь, вот среди людей. Почему так? Потому что Господь еще с самых первых времен мироздания усмотрел так, что человеку противоестественным является быть в одиночестве. Человеку очень важно и для его духовного развития в том числе пребывать не одинокому, а вместе с кем-то, в союзе мира и любви. Некоторые, конечно, могут возразить, ну как это так? А если вот монахи, которые уходят в затворы, которые многие десятилетия жили один на один с Богом, и никого рядом с ними из людей не было. Как же они спасались? Так вот в том-то и дело, что если мы внимательно будем читать житие святых, мы заметим, что в самом начале своего духовного пути любой святой, любой преподобный, который в конце жизни удалился в затвор или в пустыню, начинал свою духовную жизнь именно в монастырях, в которых присутствовал так называемый... Общежительный устав. Что это за устав такой? Не только это внешний устав, внешней жизни монастыря, но это еще и своеобразный уклад жизни духовной внутри монастыря. Внутри вот этого замкнутого, может быть, но все-таки общество людей. И вот только тогда, когда христианин, когда молодой монах, но учился жить в мире любви и братолюбии среди такой же братьей, как он, вот только тогда он становился готовым уединиться в затворе или уйти куда-нибудь в пустыне или в чащу леса и там жить одному. Но жить одному телесно, а фактически жить не одному, а жить наедине с самим Богом. Поэтому даже если монах и уходил от людей подальше, он никогда не пребывал одиноким, научившись с людьми жить в мире и любви, он в таком же мире и любви жил вместе с Богом один на один. А если бывали случаи такие, что сразу молодой монах рвался идти куда-нибудь в затвор и в, монаст... и в пустыне, подальше от людей, но не научившись жить среди людей, вот такие вот поступки часто заканчивались плачевно или прелестью, в которую впадал монах, или вообще духовной погибелью, когда многие монахи и монашество оставляли, а некоторые даже от христианства отрекались. Почему? Потому что не научившись братолюбии и в обществе людей преодолевать свои страсти, этот же нерадивый монах уносил свои страсти и в затвор. И там эти страсти под воздействием бесовским, его просто, его душу разрывали на куски. О чем это говорит? о том, что начало всех христианских добродетелей в прямом смысле слова заключается в том, чтобы жить нам всем вместе в братолюбии и любви. Не только с теми, кто нам творит добро, не только с теми, кто является нашим родственником или благодетелем, а вообще со всеми. Даже с теми людьми, которых мы, казалось бы, первый раз увидели и, скорее всего, больше не увидим. Со случайными даже встречными. Очень важно жить в любви. Святитель Василий Великий по этому поводу говорит следующее. Что свойственно братолюбию? Забота не о своих выгодах, а забота о выгодах любимого ближнего твоего. Вот на что, наверное, христианину нужно прежде всего обратить свое внимание. Часто мы в семьях живем, мы в семьях договориться не можем. Среди родных и близких бывают какие-то склоки, своры, э, там, всякие разногласия. Но если копнуть поглубже к причинам вот этих разногласий, эта причина всегда кроется в нас самих. Не захотели уступить, не захотели простить, не захотели смириться, не захотели пожертвовать, может быть, какой-то собственной выгодой ради выгоды ближнего своего. И вот с этого необходимо было бы начинать нам всем. Поэтому сегодняшнюю проповедь, краткую, но я хотел бы закончить вот этими вот важными словами, что не будем... Не станем мы настоящими христианами до тех пор, пока братолюбие в наших семьях, в наших, на наших рабочих местах, где мы работаем, в нашем обществе не воцарится. Только не стоит ожидать, что, чтобы воцарилось братолюбие между нами, должен измениться кто-то тот, кто рядом со мной живет. Нет. Нужно начинать с самого себя. Потому что если мы будем ждать, что кто-то должен первый начать меняться, а тот кто-то будет смотреть на меня, ожидая, что я начну меняться, никогда тогда ничего не изменится. А когда я изменюсь сам, вот тогда и смерчится сердце ближнего моего, который и подтянется в братолюбии ко мне. Поэтому закончить я хотел бы словами свидетеля Игнатия Брянчанинова, который говорит такие замечательные слова. Причиной братолюбия является только Христос, любимый и почитаемый в каждом нашем ближнем. Аминь. Спасибо. Господь. Ну а теперь, братья и сестры, давайте чинно выйдем на улицу во двор храма, где совершим молебен и освятим наши церковные колокола.